Так, Renault Fluence, 2014 год. Имеем такую вещь в районе вот этой стойки. Скрип. Допустим, вот дверь можно пошевелить. Когда на неровностях едешь, тоже такая же фигня. Можно просто стойку пошевелить, и она будет скрипеть. Оп, туда-сюда. Сейчас. Очень бесит на неровностях. Кузов играет, и получается вот такой скрип. Непонятно с чем связанный. Вот я нажимаю стойку. Обратно. Ну, в общем, слышно. Я надеюсь, что слышно. Сейчас. Что мы делаем? Попробуем разобрать все и посмотреть, где скрипит. Снимаем эти резинки для доступа. Чик. Сюда. Оп. Снимаем здесь. Ставятся они легко. Так. Дальше что нам надо? Опа! Нам надо отщелкнуть. Вот эту накладку, она просто. Ее вот здесь берешь, отщелкиваешь. И вот здесь вот она вылазит. Вот так вот. Ну, я уже отщелкивал просто. Для понятия вам. Вот. Открывается доступ. Значит, у нас этот натяжитель ремня с пиропатроном похожим, который натягивает его во время аварии. Здесь он крепится на такой вот скобу. Здесь болтик на 10. Болтик на 10. Откручиваем его. Оп, вынули. Вынули. Так вот. Вынимаем вверх и на себя. И все, его можно опустить вот так вот. Чик сюда. Болтик в сторону. Здесь заглушечка. Сейчас сфокусируется. О, вот она. Заглушечка. Ее отщелкиваем вот так вот. Там два лепесточка. Их надо отогнуть вот так вот в стороны. Вот эти лепесточки. И пластмасска вот эта. Сейчас, секунду, одной рукой неудобно. Вот эту пластмасску на себя потянуть. Оп, один вылез. Оп, второй вылез. Все. Теперь нам что? Мешает вот эта штука. Регулировка ремня. И здесь интересно очень. Сейчас. Берем ножик. Ну или там что-то плоское, острое. Так, сейчас. Секундочку. И вот здесь вот. Вот там вот есть защелчики такие. Вот они. Плохо видно. Так. Не сразу понял, как их снять. Вот так вот. Сейчас. Фокус. Фокус. И
нифига не фокусируется. В общем, я думаю, что там видно. Вот она, защелочка такая. Ее надо отогнуть. И вот эта штучка, она слазит вверх. Вот так вот сейчас. Так, защелочки я отогнул. Они и с этой стороны, и с этой. Ну, сейчас видно будет. И снимаем просто ее вот так вверх. Все. Вот эта защелка, она вот она. Так, фокус. Вот она. Ее надо вот так вот в эту сторону ножом подогнуть. И она отходит вот от этой вот от этого отлива. И все, он вверх снимается просто, и все. Так, дальше. Дальше нам надо открутить болт, чтобы снять ремень. Я так полагаю, что это на 17. Болт на 17. Угадал. Сейчас. Опа. В общем, опа. Болт сорвали. Здесь еще под торакс. Под головку торакс. Звездочка или торакс, как угодно называйте. Можно ей открутить. И все, снимаем. Откручиваем ремень. Сейчас сниму, покажу. Так, ремень сняли. Осталась вот эта накладочка. Здесь она отщелкнута. Вверху она тоже на защелках. Просто на себя делаем, и все. Она снимается. Так. Наблюдаем мы тут такую картину. В принципе, вот это пластмасса. Это натяжитель. И вот такая вот у нас болтик под торакс. Какой торакс, не могу сказать. Сейчас разберу, попробую, расскажу. Так, короче, звездочка, вот такой вот пятигранник или звездочка, торакс, как называют, вот такой размер. Берем вот эту штучку, оттягиваем и откручиваем этот болт. Так, болт открутили. Плохо, наверное, видно. Здесь просто такой не болт, а крепление такое. Я так понял. Ой, что-то упало. Пластмасска. Его просто вверх и на себя. Вот так вот. Так, вверх и на себя. Вся штучка снимается. Так она выглядит. Это регулировка ремня. Так, откладываем. Смотрим дальше. Чтобы снять пластмасску, нам надо отогнуть вот здесь вот язычок. Оп. Язычок. Но это нам ничего не дает, потому что надо отодвигать потолок. А потолок держит у нас ручки. Сейчас снимем ручки. Ручки тоже снимаются элементарно. Есть вот такие заглушечки. Их подковыриваешь и вытаскиваешь. А дальше берем ножик. И вот здесь... Да, рукой неудобно. Вот тут такие штучки есть сверху. Их надо подколупнуть. Так вот. Вот так вот вниз их. Оп. Вот так вот. Раз. Вот так вот. Два.
Ручка уже почти вылазит. Снизу такие же фиксаторы. Их тоже надо поднять вверх. Вот так вот. Вот. В общем, сейчас покажу, сниму. Тут одной рукой неудобно. Все снял. Вот они, фиксаторы. То есть, по сути, все элементарно. Подковыриваешь и вытаскиваешь. Едем дальше. Надо вторую тоже снять, чтобы отодвинуть этот потолок подальше. Вот так. Потом будем смотреть. Вот этот звук. Не могу понять, откуда он. Откуда-то оттуда. А дальше разбирать там смысла нету. Попробую пробрызгать смазкой сейчас. Может, поможет. В общем, ребят, я не знаю, что за скрип. Откуда? Скорее всего, вот эти панели, где там сварка идет, еще что-то. Где-то было... Ну, наверное, конструктивная особенность этого автомобиля. Где-то на заводе, где-то сварочку не проварили, и она теперь гуляет. В общем, забрызнул все. Вот эти вот все отверстия, где только можно подлезть. Вот туда, в подушку. Все соединения, все. Забрызгал силиконовой смазкой. Ну, еще вот силиконовый еще проникающий. Вот. Какая для соединений там, чтобы коррозии не было. В общем, сильно вонючую не надо выбирать, а то потом в салоне будет вонь стоять. Вот. Лучше силиконовый обычный, наверное. И, о чудо, скрип куда-то пропал. Где-то, видимо, попало на трущиеся детали. Сейчас покажу. Опа. Вот. Дверью сейчас буду играть. Все, нету больше скрипа. Чудо какое-то, не знаю. В общем, если кому поможет, то слава богу. Достал этот скрип на всех неровностях. Ну, потом проедусь, проверю еще. В общем, вот так вот. Ну, сейчас в обратной последовательности все собираем, все. Едем проверять.